направлены министерством социальной политики в санатории Украины. Старый руководитель, который был предыдущий, Липовецкий, нас как бы попросил в устной форме, что у него путевки и это переехать в санаторий Горзель, а после чего он нас заберет. 15 ноября Липовецкий был контрактом, по контракту закончился его контракт и он был как бы уже не руководитель. Было назначено новое руководство во главе с Марией Валерьевной Гуртовцовой. Э вот. И э, в декабре происходит э, смена руководства. Да, да, да. Мы, как бы проживающие там э, в первом корпусе, э -э, нас всего три семьи было и э, участник вот, э, Афганистана. Вот военным. 24.02 э, это феврале месяце нам отключают электроэнергию, якобы э, за долги. Но в то же время в лечебном корпусе, столовой, ну то есть везде электричество есть. по 14 часам просто пришел охранник, всех предупредил, что мы уже не питаемся. А сколько человек, да? На тот момент было 13 всего человек. Из них разрешили в столовой, вот, просто чайник подогрели. Мы медину, там взрослые заваривали. Детей мы отправили, через три недели мы детей отправили по чужим людям. То есть их забрали совершенно чужие люди, кого куда, потому что дети в такой ситуации, ну, в принципе, очень тяжело. 8 градусов тепла. Да, 8 градусов. Потом нам отключили отопление, 8 градусов тепла. И так мы прожили горячую воду. Все. Если они нам разрешат включить э, чайник или что-нибудь э, из, э, ну, просто там разогреть чайник, 200 гривен э, штрафа им за это. Ну и, и, соответственно, все боялись, потому что под угрозой снятия их с работы. Дали, ну вам лучшие комнаты дадут. Мы пришли в Зилку 4 на четвертый этаж, храняки нас туда привез. Посмотрели, это просто, там ну, невозможно вообще, нигде нету лампочек, висят просто провода, по стенам все вода, мебель вся вообще развалена. Но это мало того, что нам предложили за вот это все 50 гривен с человека. Каждый день? Да. Mm -hmm. По 50 гривен. Это если на взрослых, это выходит, вот трое взрослых, допустим, человек, это выходит четыре с половиной тысячи за вот это все. Mm -hmm. Вот. Естественно, такие условия мы не согласились. 13 э, марта, э, в итоге в пятницу, уже пятница, то есть неделя проходит, я звоню уже вечер, я звоню Пронякину и говорю, Э, вот вы говорили, решите конкретно. Вот что ли? Мы также сидим без электроэнергии, также без ничего сидим, также сидим в холоде. Что вы решили? Либо давайте мы встретимся лично с Гаврилюком. Он занят, э, у него сессии, у него это, то есть, ну, как бы не до нас. Запитание это, то есть там завтрак был 60 гривен, обед 50, а ужин 70. 180 гривен с человека в сутки. Но ну, вы же понимаете, мы же ну, не можем такие деньги платить. А за, именно за оплату комнаты нам даже еще это не говорили. Нам просто, когда лишили питания, сказали вот такую сумму. Условия, вот они, условия, по которым мы должны жить. А кто вам передал эту бумагу? А эту бумагу нам точно так же принес юрист. Юрист чего? Юрист санатория. В Товцово, из санатория, Это да. Украины, да? да? Да, да. И с нами общался всегда только юрист. Дважды терялись наши документы. А здесь просто условия. И в них сказано, что мы за март месяц, почему-то за март месяц должны оплатить 2 400. Беда электроэнергии, беда да. питания, без электроэнергии, без ничего. Без ничего. И у меня, естественно, с, первого, да, с, первого. И, и, с 1 марта по 31 марта мы должны оплатить э, 400 и за 4 дня их как бы выселиться. Естественно, это Пронякин вот то все, что за неделю он сделал, а -а -а. вот такие условия нам предложили. А -а -а. Естественно, мы не согласились, путь очень много говорили все очень много вешали себе медали и говорили каждый, что кто-то что-то сделает. Вот. Но за этот период у нас, как оказалось, единственный человек, вот, что для нас реально сделал, понимаете, вот просто один раз мы даже не разговаривали толком, он пришел, посмотрел и сказал, вот ребята, есть жилье, переедете, я вас приму, это вот Беляский Сергей Владимирович, это единственный человек, который нам реально помог вот из всей этой ситуации, в которой мы оказались, то есть заложниками. Все так каждый день нас курила, курировала в Басье, э, нас комиссар ООН Шелествера курировала, то есть э, она об этой проблеме тоже знает. Обращались к правительству, но ну, горячую линию, Фахивец Наташа 511, яка сказала, Э... До вас будет направлен фахивец, и с вами будут разговаривать. Я разговаривала с Плешком правда в коридоре, потому что до кабинета не нет, не. нет. там все празднуют. Ага. Вот, я разговаривала в коридоре вот с этим человеком. Занимая как бы эту должность и по приказу Краплюка значит он должен как бы по переселенцам отвечать, он мне четко, ясно сказал, что вы ведьмены хотите? Да идите до президента. Это был его ответ. Это он чиновник, да? Да, чиновник. Вот это ответ чиновник. Мы не граждане своего государства, мы не честные люди. По мнению... Это по мнению Гуртовцовой, да. Ну и 17 марта самый апокалипсис. Да, и самое такое это уже, когда все случилось 17 марта. Да. Мы э, все утром попили чайку со столовой, с чайничек дружно разлили на всех. человек будет да? Да, и ушли, и ушли. И когда вот мать троих детей она пришла туда за детскими вещами, она позвонила и сказала: э, "Вы знаете, вечером уже не зайдете в корпус". Мы говорим: "Почему?". А потому что там новая охрана уже выставлена, э, дверь закрыта на э, замок. Стоит охранник под 2 метра, вот, и никого не пускает. Ну, что, и... я, я так думаю, могла бы быть даже какая-то провокация, могли просто там что-то разбить, а сказать, что это мы. Мы еще только подошли к арке Украины, как сразу со всех сторон охранники, вот, и плюс юрист тоже выбежали, нас все окружили. Вот, и нас, конечно, туда не пустили, к нашим вещам, которые находились там, вещи, документы, э, все. То есть корпус был закрыт вообще, не смогли нас так ничем как бы выдворить, решили по-другому. Ну, где-то примерно, может, полчаса мы там договаривались, разговаривали. В итоге решили, что мы подпишем этот приказ. Но мы э, написали так, что мы э, под вплывом э, начальника охраны, та юриста, ознайомлены, но не согласны. Mm -hmm. И поставили свои подписи. И только тогда, после этого, нас впустили в корпус э, к нашим вещам. Вот. Mm -hmm. Мы переночевали еще эту одну ночь. Э -э вот, вышли оттуда 8 градусов все <голосные> голодные, холодные и никакие. Наконец-то э вышел юрист в сопровождении Гуртовцовой. Вот. Э -э Гуртовцова я э -э посмотрела и говорит мне, а это кто? Вот. Юрист, ну это вот переселенцы. Какие еще переселенцы? У нас их нету и не существует. Так, охрана, вы видите отсюда, э, э, за, э, ну, за ворота, вот, и все. И, и я говорю, мне нужно поговорить. За воротами поговорите. Ну это просто пешка у корпоративно-здоровницы, приватного акционерного товариства, которое сейчас планирует просто-напросто просто захват собственности, которая принадлежит всему украинскому народу. Четыре семьи, но ну, мы жили, мы, мы, конечно, держимся так вместе, но сейчас, благодаря вот Сергею Владимировичу, мы как-то немножко присоединились к победе, вот, mm -hmm. количество людей. Все сделаем. То есть мы там немножко уже, вы посмотрите сейчас кухню, немножко оборудовали. Ну ничего, мы, нас все устраивает, и все хорошо, все прекрасно. Мы потихонечку все это сделаем, все устроим, есть свет. Спасибо большое. Мы просто очень благодарны, да, что. Буквально за день ребята сделали полы, себе покрасили. Ну, чем могли мы помогли. Но э, не хватало буквально двух дней для того, чтобы привести квартиру в порядок. Да. И если бы не поведение Гуртовцовой, то мы бы успели все сделать. Но она просто вышла. Вы знаете, при всех вот этих вот условиях, при всех вот это вот честно, нет. Вот мы не жалеем, что мы уехали. Хотя, конечно, вот мы бросили, вот у меня как бы тоже у нас свой дом, э, при том же в центре города, и как бы все нормально, все есть, все прожили. Э, Все-таки уже и возраст, и, и работа у меня была хорошая, и будет рабочая стенка. Ну, То есть, конечно. как бы это, ну давайте, может, вот туда, вот там красивение, да. все это да, еда. Ну, давай. А остальное мы потихоньку все сделаем. Вот. И приглашаем вас Ничего, в гости, когда мы все сделаем, мы приезжайте. Приезжаем. Когда будет новоселье, как... зовите. Да, когда вот да, сейчас. сейчас. Спасибо вам.